Слов'янськ та слов'янські підприємства сьогодні продовження теми. Мова піде про медицину. Комунальний лікувально-профілактичний заклад, міська лікарня імені Леніна. У нас в студії головний лікар Володимир Степанов. Здравствуйте, Володимир Володимирович. Добрий день. Несколько слов буквально о том, как вы пережили войну у Ну, Пережили войну мы, так же, как и все, наверное, население города. Но единственное, что наше лечебное учреждение оказывало медицинскую помощь на протяжении всех вот этих вот дней, пока продолжались военные действия. У нас работало хирургическое отделение. На базе хирургического отделения мы принимали больных травматологических, больных гинекологических, больных с патологией урологической. То есть это все было сконцентрировано в одном здание в одном, в, хиру... месте? Да, в одном месте в хирургическом отделении номер один. Также работала у нас кардиологическое отделение, где принимали больных и не с неврологической патологией, а с инсультами, то есть кровоизлияниями. И чисто больных кардиологических, и работало инфекционное отделение. Также работало поликлиническое отделение. Ну, в зависимости от ситуации график работы менялся а, могли работать и целый день могли работать и половину дня ну, в зависимости от ситуации поэтому сложно было сложно было и из-за отсутствия а, полном в комплекте докторов медицинских сестер то есть не все на месте были на Не да, все на месте, естественно, не все на месте были. Кто-то был в отпусках, кто-то уезжал, кто-то семью вывозил. Разные жизненные ситуации, но ну, ни на один день не прекращалась работа в э, больнице. Затем сложности были в энергообеспечении, водообеспечении. Вы поймите, что такой сложный механизм, как э, больница и в отделении проводятся операции, необходимо обеспечить подключали генераторы, привозили воду. Затем на территории хирургического отделения номер один была пробурена скважина, пользовались вода, хотя она и техническая, но все равно мы этой водой пользовались. Так что пережили эти сложные времена. Пережили сложные времена. Скажите, а больных в этот период было больше? Я не скажу, что их было больше, но здесь надо немножко по-другому смотреть. Если в мирное время лечатся хронические больные, которые получают, допустим, так называем, профилактическое профилактическое да? лечение, то здесь были только экстренные больные. Были только экстренные больные с травмами, с ранениями и так далее. Я не буду уточнять, потому что это, в общем-то, понятно из-за того, что происходили эти действия и такие больные поступали то, что больше их, больше не было. Но ну, сложнее было лечить, потому что требовали дополнительного и оперативного вмешательства большее количество людей и медикаментозное обеспечение. Так что ну, пережили это время. Что на сегодняшний день, как изменилась ситуация после освобождения Славянска? Ну, после освобождения Славянска, в первую очередь мы столкнулись с тем, что главный корпус ⁇ это корпус, в котором расположено второе хирургическое отделение, кардиологическое отделение, травматология. Взрывом была повреждена крыша, у нас шатровая крыша, было уничтожено большое количество шифера, стропила, там, обрешетка, ну и так далее. Никто не пострадал? А, нет, у нас не пострадал, но в этот, во время этого обстрела погибла одна медицинская сестра, операционная медицинская сестра. Вот, и поэтому э, трагедия для всех сотрудников. Татьяна работала длительное время в нашей больнице, и ну, трагедия для всех, я не хочу об этом говорить, мы уже пережили эту трагедию. А вот по восстановлению на сегодняшний день выполнена работа на 50%. Замена всех вот этих вот поврежденных конструкций, замена шифера. Ну и с понедельника обещают продолжить эти работы. Общая сумма затрат на ремонт крыши 314 тысяч гривен. Деньги выделены из местного бюджета. Поэтому мы надеемся, что будут работы до, может, до 1 до 10 так вот, октября, до отопительного сезона То закончены. Есть город взял на себя, да? да на себя. Это... Затем пострадали, выбито было очень много стекол в хирургическом отделении номер один, в травматологическом отделении, не один, а во втором хирургическом отделении, в травматологическом отделении. Не пострадала стекла, мы заменили на пластик в кардиологии, там стекла не пострадали. Значит, во втором хирургическом отделении мы заменили эти стекла, нам помогла церковь Добрая Весть, Петр Дудник, выделили нам 100 квадратных метров этого стекла. Мы уже застеклили, и сейчас продолжаем остекление травматологического отделения, там частично были выбиты окна. Ну, я не говорю, там где-то труба была повреждена на крыше во время. Там мы это своими силами все делаем. Больше таких повреждений не было. Ну и была похищена часть имущества, часть инструментария. Мародерство? Ну, оценку, да, оценку мы написали письмо в милицию. Будем расценивать, что Тогда было почищено во время вот этих боевых действий. Угу. Во время боевых действий. На территории второго хирургического отделения угу. был так называемый госпиталь для угу. ополченцев, для Например? тех людей, которые угу. были в это время в городе. Ну и в процессе этого было. Много материального. Я не скажу, что много, Я не буду перечислять, но. То необходимо имущество, которое в работе, допустим, инструментарий. Uh -huh. Инструментарий. Вот сейчас мы э, не можем найти уже все наши, так сказать, посмотрели uh -huh. загашники, заколоки, исчез концентратор кислородный для uh -huh. э, интенсивной терапии, для наркоза. Ну, в общем, вот в, в, в таком плане. Ну и нам помогли спонсоры, тоже с помощью Дудника, товарищи из Ровно привезли нам инструментарий хирургический, хирургический набор. Затем вчера, буквально вчера, это хирургический стол, операционный хирургический стол. Поэтому не оставляют нас в беде, помогают. Ну и отделение функционирует, уже все отделения функционируют в полном объеме. У нас была задержка с хирургическим отделением, о котором я вам говорил. Там кроме стекол нужно было и покраску операционную сделать. В общем, после этого госпиталя пришлось нам, так сказать, поработать, приведя его в нормальное состояние. Со вчерашнего дня отделение заработало. Владимир Владимирович, а могли бы вы перечислить вот название отделений, которые работают в больнице Ленина? Сегодня? Да. На сегодняшний день у нас работает два хирургического отделения. Mm -hmm. Это первое и второе хирургическое отделение. Работает травматологическое, mm -hmm. кардиологическое, урологическое, инфекционное, лор отделение. Насколько большой коллектив больницы Ленина? Общее количество сотрудников 594 сотрудника по штатному расписанию. У нас же, кроме тех отделений, которые я вам перечислил, есть спид-центр, есть бак-лаборатория, есть клиническая лаборатория, спид-лаборатория, патологоанатомическое отделение, отделение физиотерапевтическое. Все наши, так сказать, вспомогательные службы, хозяйственные службы, большие пищеблоки, два пищеблока, один здесь, один на в больнице и там, где расположено ЛОР-отделение, это бывшая третья больница на химике. Угу. И сегодня мы испытываем, ну, я вам скажу, в медицинских сестрах большую потребность для хирургических отделений. Мы очень надеялись, вот упомянули, переселенцы. У нас нет сейчас переселенцев, которые работают, медицинские сестры. Два человека у нас устраивались из Донецка, они уехали в Донецк. Мы надеялись на курорт наш, что там не функционирует хотя бы временно принять людей на работу с курортом. Хирургическое отделение это очень специфическое отделение, и медсестры, которые приходят к нам, должны быть. они не идут в хирургическое отделение, а вот тех квалифицированных у нас нет. Необходимо нам обучать долго. Обучать долго и согласие должно быть, чтобы людей обучать работать в хирургическом отделении. И где-то пять сестер не хватает. А это большое количество для хирургического отделения. Почему? Потому что там сменная работа, нужно необходимо обеспечить круглосуточную работу. Значит, у нас работал очень хороший хирург, я не буду называть его фамилию, 16-й больнице Донецка, это uh -huh. человек, который временно находился здесь. Он поработал две недели. И на прошлой неделе, в пятницу, уехал. Потому что в Донецк приглашают их, они уезжают в Донецк. То есть ситуация вот такая меняется. Стабильно у нас доктор один только работает, по-моему, в кардиологическом отделении на пике из переселенцев. Но тоже мы принимаем их... В душе знаешь, что это временная ситуация, потому что если ситуация изменится к лучшему, наступит мир, скорее люди всего, что домой. люди будут уезжать. Конечно. Да, люди будут уезжать. Поэтому вот такого наплыва людей медицинской профессии, угу. особенно медицинских сестер, я не вижу. Идет ли персонал медицинский из Семеновки к вам? Там же разбито все сейчас. Ну, во-первых, доктора, которые там работают, это специфическая профессия. Специфика другая. У нас специальностей таких нет, которые нам нуждаются. Медсестры из, из больницы Семеновки, они, в принципе, никогда не теряли надежды, что они продолжат работу. И вот, насколько я знаю, на Слав профилактория завода Слав выделен, выделена. Угу. Выделена часть помещения поликлиники, которая находится рядом. И кадры там сохраняются. Они, в принципе, ну, немножко я никого не хочу обидеть, но представьте себе работу в психбольнице, медсестры на посту угу. и работа в хирургическом отделении, где надо сделать перевязку, где надо, так сказать, выхаживать тяжелых больных. Сложно подобрать из этих людей. Ну, я думаю, что Специфика, ради конечно, Бога, пускай так. они будут трудоустроены. Это люди, которые всю жизнь там проработали, и они знают основу своей профессии очень хорошо. Они должны работать именно по профессии, оказать помощь той категории больных, которая обслуживает больница психиатрической Семеновки. Очень активно действует Юрий Иванович Смаль, главный врач больницы. Очень активно. Поэтому часть у нас там вели какой-то частичный прием на территории нашей поликлиники. Это в центре первичной помощи, как психологи. Ну, короче, это их работа. Я думаю, что у них все получится. Давайте поговорим об обеспечении медицинского учреждения на сегодняшний день. Нужно постельное белье. Лекарства, может быть, какие-то предметы, вот что-то такое, продукты питания. То есть что на сегодняшний день помогает ли государство? Откуда это все идет? Вот есть гум гуманитарка определенная. Давайте мы так определим, что по питанию больных проблем сегодня нет. Мы обеспечены за счет гуманитарной помощи крупами, мы обеспечены мукой, мы обеспечены маслом. Часть мы закупаем, у нас есть деньги, есть деньги на питание в бюджете. Проблем, я думаю, еще в течение двух месяцев или до конца года у нас не будет. По медикаментам нам очень помогает та гуманитарная помощь, которую мы получили. Мы обеспечим на сегодняшний день лечение больных, так сказать, в полном объеме. Но есть группа препаратов, которые нет ни в какой гуманитарной помощи. Допустим, препараты для наркоза. Раньше мы их получали из Донецка. В настоящее время фирма э, переехала в Харьков. Усложнились процедура закупки, усложнилась процедура доставки. Но я думаю, что это временно, потому что ну, наладится так сказать, поставка из Харькова, и я чувствую, что мы будем все больше и больше переориентироваться на Харьков. Понимаете? Затем есть серьезная проблема, которая пока она не решена, и сложно ее решить, это вызов санавиации. Санавиация расположена в городе Донецке, основной офис этой организации по понятным причинам они не выезжают сегодня к нам сюда сложности есть с больными которые э, требуют нейрохирургических операций раньше приезжал нейрохирург делал операцию или на месте или больного забирали мы они забирали в донецк сегодня это сложности есть мы э, подключаем к роматорс, там есть нейрохирург который аттестованы выполнять эти операции. Но вот эта связь, уже цепочка, это нарушена, ее надо восстанавливать, восстанавливать. какими-то способами. Затем по бюджету. Бюджет у нас тот, который у нас был и до войны есть. Пересмотр бюджета, если он и будет, добавление, то будет все направлено, я так считаю, и как Главный врач как гражданин, и как житель города, и как депутат на восстановление разрушенного в городе Славянске. Я вам перечислил те разрушения, которые были в больнице. Это мизер по сравнению с теми разрушениями, которые произошли в городе. Для жителей города. Скорее всего, будет такое распределение. Поэтому мы и настроены на то, на то что ждать... Улучшения финансового в такой обстановке нам не приходится и надо будет решать вопросы из тех финансов, того финансирования, которое у нас есть. Мы просто не ждем добавки какой-то к бюджету, просто не ждем. Зарплата выплачивается без всякой задержки. Как только город был так сказать, освобожден, выплатили зарплату задолженности, там, у кого за май был, у кого за июнь, потом начали за июль, у нас зарплаты нет, мы уже получили аванс за этот за вот сентябрь месяц. Никакой задержки нет. Безусловно, что люди перенесли большой стресс во время боевых действий в Славянске. Увеличилось ли количество больных с сердечно-сосудистыми заболеваниями на сегодняшний день? И вообще, как себя люди чувствуют после войны? Значит, как себя люди чувствуют? Люди ложатся спать и встают с единственной мыслью, чтобы не повторилось то, что было здесь, чтобы был мир. Как он будет достигнут этот мир? Это, наверное, решать не тем людям, которые живут здесь, а решать политикам на высшем уровне. Но такая мысль постоянно у людей есть. Это первое. Второе. Никакого увеличения больных в кардиологическом отделении нет. Вот сегодня у нас лежит на 60 койках 41 больной. Если бы это было массовое, так сказать, увеличение, то, естественно, мы задыхались бы от больных было бы больше 60 и у нас были периоды когда отделение было заполнено в мирное время в таком же количестве я думаю что мы сегодня не знаем я наверное не знаю и никто мне не ответит на вопрос сколько же жителей осталось в славянске какое количество жителей осталось в славянске может быть из этих соображений обсудить кто-то выехал кто-то Пока еще не приехал, кто-то может в другое место вообще выехал и так далее. Но по факту увеличения у нас нет. А переселенцы обращаются к вам за Да, обращаются, переселенцы. В основном это амбулаторное. Если необходимо лечение, вот в инфекционном отделении два человека лечились. Мы фиксируем, даем всю информацию, mm -hmm. обращаются. Но не в таком большом количестве. Больше амбулаторно. Получается. Впереди отопительный сезон нас пугает верными отключениями. Больница готова на сегодняшний день к отопительному сезону? Значит, отопительный сезон, ну, я вам поясню, что у нас на территории больницы есть котельная, которая входит в состав теплосети. Эта котельная обслуживает нашу больницу. То есть вот эти корпуса, которые находятся на территории больницы. Она функционирует, мы получаем от них горячую воду. То есть работа э, котельная в настоящее время есть. Э, сети у нас готовы к приему, так сказать, тепла. Единственное, будет ли в полном объеме на работать, какая будет температура. Я не думаю, что на лечебных учреждениях будет какая-то экономия. Мы готовы. Mm -hmm. верено верно отключение. У нас есть генератор. Мы обеспечим светом. Мы уже проходили это в mm -hmm. 90-х годах. Проходили. Ну, 98 99-й годы были, когда были верные отключения. У нас автоматически включается генератор. Mm -hmm. И обеспечивает Проблемы. операционную работу наркозной аппаратуры, работу лампы, mm -hmm. которая светит, для операционного поля. Так что есть у нас генератор. И на складе есть пару генераторов, которые мы можем подключить. То есть мы обеспечены этим. Владимир Владимирович, у Вас есть возможность сейчас сказать слово телезрителям, обратиться к своим коллегам, что бы Вы хотели сказать? Ну, во-первых, я хотел сказать своим коллегам большое спасибо за труд в сложное, очень сложное, опасное время в боевых действий. Я хочу поблагодарить коллектив хирургического отделения. Я хочу поблагодарить гинекологов, которые работали. Я хочу поблагодарить старшую главную медицинскую сестру, которая держала на себе все, всю вот эту вот сложность, сложную работу в отделении и всех-всех, кто работал. А пожелать я хочу только мира. Мое, что такое основное желание, это чтобы был мир. А с остальным всем, что какие бы трудности ни были, мы справимся. Мы почувствовали вот в это время, что такое мирное время, когда мы по каждому, так может быть, пустяку, извините за такое слово, жаловали, что нам mm -hmm. то, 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 то нет. И почувствовали, как трудно, сложно жить во время войны. И те люди, которые были здесь, они почувствовали это. И на сегодняшний день, может быть, на какую-то толику мировоззрения по отношению ко всему происходящему у них изменилось. Вот что я хочу пожелать. Только мира. Спасибо, Владимир Владимирович. Мы присоединяемся, наша телекомпания присоединяется к словам Владимира Владимировича и благодарим всех докторов, благодарим медсестер, всех работников медицинских учреждений, которые поддерживали, исполняли клятву Гиппократа и лечили больных и людей, которые нуждаются. И телеглядачам нагадываю, у нас в студии был главный лекарь коммунального ликувально-профилактичного заклада, миска лекарня имени Ленина, Владимир Степанов.